прошлой серии «Бедной Насти». Седой был моим другом. Я отыщу убийцу его. Верните кольцо. А впрочем, я ведь сам хотел его преподнести вам подарок. С надписью «Анастасия». Ну, что вы, право. Прощайте. Прощайте. Забудь ее. Слышишь, забудь. Она едет в Петербург, и ты от нее отвяжешься. Я никогда не вернусь, Владимир. Прощайте. И да хранит вас Бог. Найду бедную Настю и верну ей перстенек. Боже ты! Ой! Что? Иди. Господи, что с тобой? Матушка, что случилось, что? Кровь. Кровь. Везде. Кровь. Течет рекой. Чья кровь-то, матушка? Не моя. Не моя. Господи. Нет, не я. Ой. Не я. Не я. Тише, тише, тише. Успокойся. Не я. Не я. Я Успокойся. нашла его. Было поздно. Карл Модестович. Чем могу быть полезен? Скучно мне, знаете ли. Хотелось бы побеседовать с умным человеком. Извольте. Сейчас позову барона. Владимир пошел прогуляться. Ну что ж, даже и не знаю. Тогда я к вашим услугам. Елизавета Петровна, вы сегодня чудо как хороши. Готов целовать ваши ручки бесконечно. А где же перстень, который я вам подарил? Краденого не ношу. Он принадлежит некой Анастасии. Этот перстень я выиграл в карты специально для Не вас. стоило беспокоиться. Ну что ж, верните его, мы его подарим сиротам, все будет польза. Шутите, Андрей Платонович? А не шучу. Я люблю вас бесконечно, несмотря на всю неприязнь ко мне. Не юлите. Ну хорошо, верните перстень. Я прикажу выгравировать на нем ваше имя. Перстень я вам не верну. Мне нужно знать, кто такая Анастасия и жива ли она. Мне не жаль, что огонь, закипевший в крови, мое сердце сжигал и томил. Но мне жаль, что когда-то я жил без любви. Но мне жаль, что я мало любил. Я все-таки тебя
Разрешите представить посол Персии Аббас Урус. Ну, воевать с Персией нам больше не придется. День моего тезаименитства мой сын, наследник престола, и принцесса Мария преподнесли нам всем подарок. Они решили возродить старинный боярский обычай приема послов. Мебахшет, государь, я рад, что обычаи вашей страны такие красивые, как в нашей. Мне приятно. Ташаккур. Это вдвойне похвально, уважаемый Аббас-хан, ибо тот, кто забывает прошлое, не думает о будущем. А теперь, деточки мои, вам придется целовать всех остальных. Ради процветания Отечества, государь. Мы перецелуем всех. М? Ты сказал, что когда-нибудь мы будем танцевать вместе на глазах у всего света. Ну что ж вы медлите? Прыгайте. Придумайте тему для затравки. Ну, что-нибудь эдакое. Фатальность. Роковой случай. Крупный проигрыш. Что это вы, Михаил Александрович, все о таинственном? Я ведь в этом не сведущ. Как? Разве вам цыгане не рассказывали? Они мастера на такие истории. Вот на Медне один управляющий проиграл цыгану в карты много денег и очень дорогой перстень. Ваш приезд такой сюрприз. Зимний дворец опустел без вас, Натали. Мне стало так грустно. Вы приехали из-за письма?
которые я передала императору от моего брата. Ну что вы. Хотя, вы знаете, у меня есть небольшое дельце князя Репнина. Ах ты прохвост. Ах ты прохвост. А что за дело? Он мне проиграл рубль. У меня, знаете, сейчас я очень стеснен в средствах. Василий Андреевич, ну вы не сносны. Натали, почему ваш брат так долго не подает о себе вести? Государь беспокоится. Я тоже. Скажите уже, наконец, правду. Вы же не просто так прибыли в поместье Долгоруких. Вас что-то беспокоит, Натали? Ольга Калиновская здесь, Василий Андреевич. Да, я знаю. Императору стало известно, что она приехала из Польши и будет искать встреч с вами. Она не понимает, чем для нее может обернуться этот побег. Я говорил с ней об этом. Предупреждал, что ее появление в Петербурге крайне нежелательно. Но послушает ли она вашего совета? Не уверен. Я, признаться, тоже. Мне жаль Ольгу, но она не понимает, что мы не в силах изменить многие вещи. Совершенно с вами согласен. Ну, я надеюсь, что у госпожи Калиновской рассудок возьмет верх над чувством. Ну что же вы стоите? Эдак я замерзну. Прыгайте быстрее. Что вам от меня нужно? Оставьте меня, сударь. Вода внизу очень холодная. Неужели вы думаете, это имеет какое-то значение? Не приближайтесь ко мне. Хорошо, хорошо. Я буду стоять на месте. Кстати, позвольте представиться. Владимир Иванович Корф. Если помните. Я вас не знаю, сударь. Вот как. Стало быть, мое поместье вы выбрали для трагической развязки случайно. Не понимаю, о чем вы. Меня зовут Елена Болотова. Я вдова. Я здесь просто прогуливаюсь. Надеюсь, это не запрещено? Нет, нет, не запрещено. Просто место выбрали неудачное. Слишком низко. Вы упадете, ваша одежда намокнет. Пойдете ко дну. Мне придется вас спасать. Лезть в холодную воду, это заболеть недолго. Можно умереть. Стоит покончить с собой ради вашей смерти. Прекрасно. Память к вам уже вернулась. И вы снова хотите моей смерти. Одного раза вам было мало. Вы разрушили мою жизнь. Из-за вас меня разлучили с Александром. Из-за вас я очутилась здесь. А теперь вы еще смеете удерживать меня. Не знаете, о каком управляющем говорил цыган? Кто знает. Лихаимцев и мошенников везде полно. И не говорите. Перстень откуда взяли, Карл Модестович? Какой перстень? Что-то вы запираетесь, что-то скрываете. Ну ладно. Сейчас позову Седова, он мне все расскажет. Что он вам расскажет? Что он вам расскажет, продажная душа? Небось, оклеветал уже? Свои я деньги проигрывал. Свои. А перстень? Что перстень? Перстень. А, перстень! Полина дала за ласки. Ну, хорошо. Отнял я его у Полины. Все равно краденый. Его сычиха в гроб барона положила, а Полина... А вы, стало быть, хозяйке хотели вернуть? Да. Точно. Только вот бес попутал. Все карты проклятые. Ну ладно, хватит об этом.
знаешь эту вещь? Чья же, Карл Модестович? Неужели не знаете? Карты играл. Не скрою. Но чтоб кровь пролить. Тогда, может, знаешь, кто сделал? Лизонька, тебя не дозовешься. Дело очень важное. Лиза, к нам приехал господин Жуковский. Прекрасно. А при чем тут я? Или нам с Андреем Платоновичем нужно изображать счастливых супругов при высоком госте? Елизавета Петровна. Просто тебе по старшинству надлежит взять на себя роль хозяйки дома. Надо хорошо принять гостя. Насколько я понимаю, это любимое маменькино занятие – принимать высоких гостей. Маменька нездорова. Не волнуйся, я тебе помогу. Подумать только, к нам приехал сам наставник цесаревич. Василий Андреевич видит Александра каждый день. Прекрасно. Прекрасно. Прекрасно, батюшка. Вы пытаетесь спрятать от всех мою мать и ее безумие, и при этом утаить, что она убила барона Корфа. Елизавета Петровна, успокойтесь. Вот. Такие истерики я должен терпеть каждый день. Но вы забываете, кто толкнул ее на это убийство. Кто растоптал ее чувства ради крепостной девки. Тише, тише, тише. Тише. Спасибо. Спасибо тебе, Варя. Тише, тише, моя милая. За доброту твою. Тише, сколько там было крови! Сколько было крови! Молчи, Варя! молчи, молчи! Ольга, Я сейчас Варя! за настойкой сбегаю. После расскажешь. Успокойся. Тише, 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 тише. Я быстро. Здравствуйте. Соседка. Что-нибудь стряслось? Зло. Одно зло вокруг. Да. Да. Вот потому добрым людям надо как-то вместе держаться. Жаль, умер старый барон. Он бы о тебе позаботился, сердечная. Прекрасной души был человек. Ради такого и драгоценного перстня не жалко. Того, что ты ему в гроб положила. Не пожалела ведь, хоть и бедно живешь. Я тогда еще подумал, откуда такая драгоценная вещь? Тебя. Это не касается. Касается. Ты сейчас в поместье, в котором я управляющий. Поэтому... Что это? Кровь? Понятно, понятно. Вот почему ты к Варваре прибежала. Где-то ты набедокурила, любезная. Перстень. Неужто ради него ты решилась? Спасибо. Спасибо. Никогда в жизни столько не целовался. Скажите, Марис, кто вас надоумил? Я прочитала в книге. Неправда? Хотя можете не отвечать. Фрейлина Нарышкина? Будет ей сегодня и мазурка, и кадриль. Ничего не надо делать, я сама виновата. Вперед, гусары! За нами Москва! Француз не дремлет! Ура! Ура!
Мадемуазель, не думайте, что вам все сойдет с рук. В чем дело, ваше высочество? В чем дело? По вашей милости, я перецеловал весь дипломатический корпус. Так зачем же целовали? Скоро вам будет не до смеха. Вы перемудрили. Ваша интрига обернется против вас. Час от часу не легче. Я, кажется, не вовремя, господа. Что вы, Василий Андреевич, ваш визит – большая честь для нас. Прошу. Ах, Василий Андреевич, как я рада вашему визиту. Надеюсь, путешествие прошло приятно? Да. У вас прекрасные дороги. Да, правда же, мы так все рады вашему приезду. Я вообще обожаю ваши стихи. Особенно вот это. Когда... Замечательно. Восхитительно. Просто удивительно. Прошу отведать наших деревенских кушаний. Я знаю ваш вкус. Я благодарю вас. Благодарю. Марья, я просто восхищен вашим радушием. Благодарю вас. Добрый день. Василий Андреевич, рад вас видеть. Вижу, нам повезло, все семейство в сборе. Василий Андреевич, какой приятный сюрприз. Добрый день. Отсутствие известия от вас сильно беспокоит императора. Я прошу прощения, но мне придется ненадолго украсть вашего дорогого гостя. Ну, конечно, конечно. Татьянушка. Благодарю вас. Все оказалось гораздо сложнее, чем я думал. Тут не только подделка документов, но еще убийство. Нашу маменьку сегодня не узнать. Она как будто бы совсем здорова. Меня беспокоит другое. В кармане сюртука у Забалоева был найден дорогой перстень. Он сказал, что проиграл эту вещь в карты, но на самом деле он принадлежит женщине по имени Анастасия. Анастасия? На нем было написано это имя. Но среди наших знакомых нет женщины с таким именем. Я знаю. Мне нужно найти ее. А проигравший эту вещь в карты точно знает, кто она такая. Убийство? О чем вы говорите? Недавно был убит цыган. Его звали Седой. А как это связано с подделкой документов? К убийству причастен главарь фальшивомонетчиков в этом уезде. И, по всей вероятности, он сейчас находится рядом с нами. Понимаю, что тебе плохо, но нельзя ревновать так явно. Если Наташа узнает о вашей с Андреем дружбе... Мне просто стало дурно. Видать, пирожки были нехороши. Пирожки здесь ни при чем. А Андрея ты забыть должна. Он женится на Наташе. Легко ли? Вам удалось забыть Владимира? Моей вины в той дуэли не было, видит Бог, я пытался извиниться! Вы все время встаете у меня на дороге. Господи, дайте хоть умереть спокойно. Вы с ума сошли? Чего вы добьетесь своей смертью? Что докажете? От Александра все скроют! Идите, топитесь! Скроют. И он даже не узнает, что я приезжала. А вы бы, конечно, хотели, чтобы он потом страдал. Бесконечно думал о том, что стал причиной вашей смерти. Хотите взять смертный грех на душу? Лишь бы наказать того, кого называете возлюбленным.
У меня нет другого выхода. Он забыл меня. Он женится. Жизнь кончена. Черт. Ну почему вам, женщина, в голову приходят такие глупости? Ну отчего не попытаться еще хоть раз увидеть его? Перекинуться хоть парой слов напоследок? Мне нет дороги во дворец. Можно поискать. А знаете что? Пойдемте ко мне. Выпьем вина. Согреемся. И подумаем, как быть дальше. Пусти! Пусти! Расскажи, сердечная, что случилось, а я тебе помогу. Хватит придуриваться, блажен. Я знаю, что зелье мое больше не действует. У тебя злые намерения. Я тебе ничего не скажу. Пошел вон. Ну что ты, любезная? Я же к тебе со всем сердцем. Говори, ведьма! Почему ты вся в крови? И при чем тут перстень? Паша! Ну! Цыган! Цыган был седой! Ну что ж так быстро, Василий Андреевич? Я благодарю вас. Но я, к сожалению, не располагаю собой. Дела, все дела. Я благодарю вас, господа. Мы вас проводим. Видел, князь, как вы беседовали с Жуковским? Верно. А вам-то что? Как член семейства, я волнуюсь за княгиню. Как вы думаете, заметил Василий Андреевич ее болезнь? Какая похвальная заботливость. А меня, Андрей Платонович, совсем другое волнует. Да-да. О чем же вы разговаривали в трактире с управляющим и цыганом по имени Седой? В трактире? Запамятовал. А я напомню. Разговор-то ваш был не слишком дружелюбный. Чем-то вам Седой крупно насолил. С этими темными людьми всегда не лады. Всегда заботы. И мошенничают, и воруют. И я, как предводитель уездного дворянства, решил положить этому конец. А тем не менее в карты с ними играете. Князь. Вы ведь играли с Седым в карты? Чтобы войти в доверие. А откуда же у вас деньги на игру в карты? Обижаете, князь. Хотя понимаю ход ваших мыслей. Большое имение поправить. Большие деньги нужны. А на малые шалости пара ассигнаций всегда найдется у настоящего мужчины. Как вы думаете, князь? И что же? Удалось вам в тот вечер поправить свое положение? Не очень. Проиграл этому цыгану, черт его побери. Задолжал. Седой, кажется, его зовут. Но долг я вернул. Все. Записка вот здесь. Можете ее спросить. К сожалению, теперь он ничего не сможет нам рассказать. Кстати, денег-то ваших при нем не оказалось. Как? Не может быть.
из этих денег его и прирезали. Прирезали, а деньги взяли. Странно. А я ведь вам не говорил, что цыгана убили. Тем более прирезали. Так из ваших слов это очевидно. Угощайтесь. Благодарю, не стоит. Скажите, а дружку вашему, Карлу Модестовичу, в тот вечер тоже не везло? Везло, не везло, какая разница? Вы думаете, что это он Седова прирезал? Может и так. Он мне говорил, что проиграл Седому перстень, который у цыгана тоже, кстати, не нашли. А я-то при чем? И к чему этот допрос, князь? А к тому, Андрей Платонович, что про перстень-то знала только трое. Седой, Карл Модестович и вы. У вас богатое воображение, князь. Кольцо это яйца выеденного не стоит. Тьфу, и все. Простите. Ничем больше не могу помочь в вашем расследовании. Мишель, Николя, идемте. Как прикажете вас понимать, милостивый государь? Гусары на поле Бородинской битвы. Я думаю, вам понравится. Вы уже взрослый, Константин. Имеете звание генерал-адмирала Российского флота. Что за маскарад? Но я думал, что на празднике должно быть весело. Не всякий праздник для веселья. Помните, кто вы. И держите себя в руках. Ступайте. Слушаюсь, Ваше Величество. Вы так строги с собственными детьми? Не пора ли вам проявить строгость в отношении некоторых придворных особ? О ком вы, не понимаю? Я говорю о фрейлине Нарышкиной, которую вы назначили моей невесте. Ах, вот оно что. А я грешным делом подумал, что вы раскрыли какой-нибудь заговор. Да то, что сегодня произошло, почище любого заговора. Это она надоумила принцессу расцеловать посла. Не надо преувеличивать. Все обернулось к добру. Да и ваш поступок, надо признать, заслуживает всяческих похвал. Вы что? Вы не собираетесь наказывать Нарышкину? Наказывать? Да ее бы наградить в самый раз. А я хочу вам рассказать. Костя, что с вами? Опять набедокурил. Не угодил с подарком. Костя, вы не огорчайтесь. Но у нас сегодня веселый день. Теперь вы будете раздавать награды за интриги? Фрейлину Нарышкину следует наградить хотя бы за то, что она заставила вас обратить внимание на собственную невесту. И вовремя прийти ей на помощь. Андрей Платонович. Да-да. Что-нибудь потеряли? Да вот, извините. Где ты сапонку обронил? В комнате Лизы.
А что, я не могу потерять запонку в постели моей жены? Вот сестра, такая скрытная. Делает вид, что терпеть вас не может, а принимает в спальне по ночам. Вот. Истину. Будьте здоровы, Андрей. Благодарствую. Может, слуг позвать? Не надо. Не надо слуг. Все слуги сволочи. Оставь ее! Змей проклятый! Никакого покоя от тебя нет! Проваливай, а то хуже будет. Матушка ты моя, ты не бойся этого олуха. Я тебе в обиду не дам. На-ка, выпей. Выпей. Спрятать мне тебе куда-то надо. Не бери на себя мои заботы, Варя. Пойду я. Сама свой крест нести буду. Чего вздумала? А я не отпущу тебя никуда. Я уж и знаю место, куда тебя спрячу. Там тебя никто не сыщет. Понимаете, Владимир, любовь к Александру – это единственное лучшее, что у меня было в жизни. Такой больше никогда не будет. Так стоит ли жить дальше? Меня тоже это интересует. Но вы не единственная, кто потерял любовь. Вы дрались с Репниным из-за женщины, которую любите? Знаю, что князь остался жив. Так кто же выиграл? Мы оба проиграли. Анна уехала в Петербург, чтобы стать актрисой. И что вы собираетесь делать теперь, без нее? Жить. Пить вино, охотиться, играть в карты, бронить слуг. Словом, делать все то, что делал всегда. Это страшно. Я пробовала жить как обычно. Не смогла. Ольга, у вас была любовь, которая выпадает не каждому. Не лучше ли вспоминать о ней, как о подарке судьбы? Поверьте, Ольга, вам повезло. Ваша любовь была взаимной, не безответной. Все-таки я вам завидую. У вас, возможно, все еще впереди. Так что подумайте, прежде чем бросаться с обрыва. Ну, а коли надумаете умирать, я покажу вам самое удобное место. Как вы прелестны, Ваше Величество. А мадемуазель Нарышкина сегодня бледна. Думаю, ей был бы полезен свежий сибирский воздух, пока петербургский климат не подорвал здоровье княжны окончательно. Выехать незамедлительно. Улыбнитесь, Костя. Уныние вам не идет. Вы хотели сказать, уныние вам не к лицу? Ну да. Вашему лицу не к лицу. Этот русский язык? Да, мои занятия мне тоже надоели. Однако папенька строго следит за мной. Вот и сегодня. Я придумала. Давайте мы спрячемся от вашего папеньки. Будем играть в прятки? Да. Чур я первый прячусь. Хорошо. Закрывай глаза.
Мари, что с вами? Вам плохо? Может, позвать доктора? Сочувствие вам не к лицу. И не стоит играть в благородство. В порыве благородства я только что перецеловал весь дипломатический корпус. Это доставило мне неслыханное удовольствие, за что нижайше вам благодарен. В Германии я восхищалась вашим остроумием. Мари? Но в последнее время я, кажется, его не понимаю. Я хотела бы забыть тот день, когда впервые увидела вас. Лучше бы я совсем не приезжала в Россию. А когда мы подбежали, было уже поздно. Он умер у меня на руках. Но перед смертью Седой успел сказать несколько слов. Он назвал имя убийцы? Нет, только 3 слова. Перстень, фальшивка, деньги. Вот. Его убили этим ножом. Может быть, кто-нибудь раньше из вас видел этот нож? Андрей, простите, здесь была сычиха? Это ее нож, я точно его видела в избушке. Почему он весь в крови, что случилось?